А перед началом данного видеоролика хотел бы вам посоветовать канал Ваня Плей. Пацан снимает очень крутые видеоролики. Например, как он играет в пятый, зомби снаружи, ну то есть лего, фильмы и разные игры еще. Ну и приколы, Блок Страйк и много-много чего другого. Ребят, серьезно, помогите пацану, потому что у него и так уже 30 подписчиков. Не жалейте своего подписочки своей. Я уже подписан. Ну, только что подписался. Да, нажимайте на колокольчик, чтобы всегда приходили вам оповещения. Начнет он, наверное, скорее всего, я так думаю, снимать видеоролики летом. Ну, как и я. Не буду задерживать. И мы начинаем. А скорее всего в сентябре. Всем хай, дорогие друзья, с меня Fox the Game, и мы сегодня будем играть в Майнкрафт. Сегодня я покажу, как построить нам потайной камин. Заинтригованы, да? Я тоже. Смешно. Теперь мы начинаем строить камин. Поехали.